Мгм. Здравствуйте, проходите, садитесь вот на этот вот стульчик, хорошо? Сумочку поставьте на соседний. Вы по записи? По записи у нас, хорошо. Так, смотрите, меня зовут доктор Диана. Сегодня я буду вашим неврологом. Мы проведем с вами базовый осмотр. По правилам нашей клиники это необходимо пройти всех базовых врачей: невролог, психолог, окулист, чтобы верно составить общую картину вашего состояния, здоровья, и поставить диагноз и выбрать направление, по которому уже в дальнейшем можно лечиться, если это необходимо. Угу. Подскажите, пожалуйста, ваша фамилия, имя, отчество. Так, фамилия. Хорошо, через 2 Н. Я поняла. Ага. А имя полное? Угу. Отчество у вас есть? Еще раз, как? Ага. Интересное отчество у вас такое. А как папу вашего звали? Да, необычное имя, первый раз такое слышу. У меня тоже отчество необычное, Диана Димовна. И все, знаете, всегда спрашивают, а правильно ли я, действительно ли такое у меня отчество? Я такое: нет, я забыла. У вас тоже такое бывает, да? Да, понимаю. Смотрите, сейчас я задам вам несколько вопросов, потом мы сделаем несколько тестов, оценивающих состояние вашей нервной системы, и я вас отпущу. Это быстро. Максимум 10 минут. Возраст ваш какой? Это очень важно. Сколько вам лет полных? Хорошо, что больше 16, да. Это очень хорошо. Это очень важно для постановки диагноза. Расскажите, пожалуйста, есть ли что-то, что вас каким-либо образом беспокоит? Какие-то жалобы? Ваши эмоции? Есть у вас кто-то близкий, кто вас может поддержать в ваших эмоциях? Друзья? Не принимают и не понимают ваши эмоции. Да, я понимаю, у меня было такое. Я понимаю, я могу, конечно, вас выслушать, но вы тоже должны понять, что я не являюсь психологом, да, я специалист другого направления. Вам лучше с этим вопросом, чтобы вам разобраться в этих состояниях, обратиться к специалисту, который в этом разбирается. Например, из сервиса Ясно. Пробовали туда обращаться? Нет? Я вам действительно советую, потому что я лично проходила там сессии с психологом. Мне это очень помогло. Что? Нету конкретного запроса. Знаете, здесь я вам могу сказать так. Я могу поделиться своей историей личной, и вы уже сами сделаете выводы и примите решение, хорошо? Смотрите, как было у меня. Я многие годы понимала, что у меня есть какие-то проблемы. Все же мы люди, у всех есть какие-то проблемы. И у меня были такие же проблемы. Я понимала много лет, что мне нужна помощь. Сама я разобраться в этом не могу, я просто себе могу навредить. И я никак не могла решиться и пойти к специалисту. Было страшно. Знаете, какие страхи были? Что специалист будет меня как-то лечить, может быть, не поймет, может быть, не сможет поддержать и вообще не сможет понять. И, в принципе, было непонимание, как будет проходить вот эти вот сессии. И в какой-то момент я поняла, что все, я больше не могу, мне нужно разобраться с моим состоянием, мне нужно что-то менять. Я долго выбирала между сервисами и остановилась в итоге на сервисе Ясно, потому что там самый большой выбор специалистов из всех, вообще там проверенные специалисты. При регистрации вы заполняете несколько пунктов, и есть выбор направлений, которые вы хотите обсудить, например, семейные отношения, например, там финансовый план, может быть, выгорание. А еще вы можете, что мне очень сильно понравилось, есть сессии индивидуальные, а есть парные. Я выбрала индивидуальную сессию, отметила несколько тем, которые меня беспокоят, и у меня не было сформулированного
запросы. Кстати, еще самое важное, как я выбирала специалиста. Там есть возможность у некоторых специалистов на сервисе Ясно есть видео профили, что для меня стало критически важно, потому что через видео я могу увидеть человека и уже понять, я визуал, и уже понять, сможем ли мы как-то найти контакт и взаимодействовать с человеком. Это гораздо проще, чем просто по тексту читать. Так вот, на первой сессии я рассказала все свои запросы, и в итоге мы определились и выяснили, какой запрос меня больше всего тревожит и беспокоит. Что бы мы ни обсуждали, у меня сводилось все к проблеме из детства, и последующие проблемы, которые были уже последствия всей моей последующей жизни, вытекали из этой проблемы. И я поняла, в каких направлениях дальше мне следует идти, и с какими запросами уже на дальнейшие сессии приходить я буду дальше работать со специалистом. Это прям супер-мега важно. Смотрите, давайте поступим так. Я прямо сейчас вам помогу выбрать специалиста, сделать вот этот вот первый шаг. Он самый страшный, самый важный. Но после него вы почувствуете, что это вам действительно поможет. Да? Нажимайте видео на паузу и переходите по ссылочке, используйте промокод на скидку на первую сессию. Это от меня вам подарок такой. Вы не торопитесь, регистрируйтесь спокойно, я вас подожду. Не забудьте ввести промокод. Он даст нам скидочку немаленькую. Все, закончили, хорошо. Давайте сейчас мы с вами проведем, собственно, сами тесты, небольшой осмотр. Вам стало полегче после первого шага? Конечно, самый первый шаг, он самый тяжелый, трудный. Вот, я вас понимаю. Давайте сейчас я смотрю ваши глазные рефлексы. У меня есть вот такой вот фонарик. Вот. Вам нужно будет следить за огоньком. Я буду осматривать глазные рефлексы. Хорошо? Так, следим за фонариком. Так. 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 Следим. Хорошо. Так, запишем у нас глазные рефлексы в норме. Размер зрачков нормальный. Размер глазной щели стандартный. Хорошо, здесь проблем никаких нет. Вас не беспокоит это. Хорошо. Дальше смотрим тройничный нерв. Он находится у нас на лице. Я ручками, сейчас надену перчаточки, ручками потрогаю ваше личико, хорошо? Поморгайте, пожалуйста, глазками. Хорошо. Так, здесь мы должны оценить болезненность при пальпации. Я надавлю тихонечко своими пальчиками на лобик. А вы скажите мне, везде одинаковое ощущение? Нет ли где-то болезненности? Хорошо? Так, вот здесь. Нет? Здесь нет. Так, здесь нет. Так, а вот здесь вот. Здесь нету. Вот так. Ничего. Вот так вот. Здесь все в порядке, да? Так, хорошо. Запишем сейчас, что у нас болезненность при пальпации отсутствует. Чувствительных нарушений на лице нету. Ощущения везде одинаковые, правильно? Хорошо, ощущения везде одинаковые. Смотрите.
смотрите, такой тест. У меня есть вот такая вот кисточка, на ней есть две стороны. Мягкая и более острая. Я буду щупать, вам нужно закрыть глазки, я буду щупать, притрагиваться к вам этой кисточкой. И вы должны сказать, это мягкая сторона или острая сторона. Хорошо? Закрыли глазки. Угу. Так, какая сторона? Мягкая, хорошо. Так, мягкая, хорошо. Так, мягкая. Угу. А так. Так. Угу. Острая. Хорошо. Так. Ощущения одинаковые? Так. Острая. Угу. Так. Мягкая. Угу. Так. Мягкая. Острая. Хорошо. Молодцы. Так. Теперь нам нужно смотреть на вот этот вот молоточек. Глазками следим. Так. Сюда. Угу. Сюда. Хорошо. Следим. Сюда. Следим. Так. Хорошо. Сюда. Следим за молоточком. Так. Рефлексы. Угу. Следим сюда. Так. Сюда. Угу. Теперь смотрим на мой носик. Так. На носик сюда. Так. Сюда на носик смотрим. Так. Угу. Хорошо, поняла. Здесь у нас тоже все в норме. Угу. Сейчас мы будем оценивать ваш лицевой нерв. Смотрите, нам нужно сильно зажмуриться. Зажмуриваем глазки. Сильно зажмуриваем глазки. Угу. Расслабляем. Теперь брови нахмурили бровки. Теперь расслабили, бровки подняли. Так, хорошо. А вот здесь вот смотрите, я сейчас вот потрогаю. Так вот нет болезненности. Угу. Нет, везде все одинаковое, хорошо. Я поняла. Так, нарушений у нас здесь нету. Угу. Попробуйте, знаете что, надуть щеки. Сильно надуваем щеки. Хорошо. Угу. Сдуваем щеки, губки вытягиваем уточкой. Так. Угу. Все симметрично, все у вас прекрасно. Переживали? Я понимаю. Я тоже, когда к врачам хожу, немножечко тревожусь, переживаю. Так, вы знаете, давайте сейчас повернитесь ко мне спинкой. Я посмотрю вашу трапециевидную мышцу. Симметричность. Так. Угу. Все симметрично. Так, боком ко мне повернитесь. Шея. Угу. Все симметрично. Повернитесь другим боком. Никакой болезненности нет. Угу. Подвигаем ручками наверх. Хорошо. Опустили вниз. Угу. Все отлично. Так, вся трапециевидная мышца симметричная. Проверим сейчас тонус. Знаете, я молоточком в локте. Угу. Прогните ручку. Угу. Здесь нет. Угу. Вот так вот. Все в порядке, хорошо. Теперь смотрите, вам нужно напрячь ручки. Давайте ручки. И сопротивляйтесь. Сильно сопротивляйтесь. Так, ага. Насколько можете. Угу. Теперь расслабили ручки. Так, расслабили ручки. Угу. И теперь сопротивляемся. Угу. Хорошо. Вторую ручку давайте. Расслабили. Так, хорошо. Так, оценка силы конечностей у нас идеальная. Да, идеальная. Тонуса нигде в верхних конечностях нет. Вам нужно сейчас лечь
Я посмотрю ваши ножки. Ножки точно так же расслабили. Угу. Расслабили. Так. Угу. А вот так вот сейчас. Так, расслабили полностью, ножку поставили. Угу. Хорошо, вторую ножку расслабили. Угу. Сопротивляемся. Сопротивляемся. Хорошо, сила везде одинаковая. Никаких у вас нарушений я не вижу. Так, и последнее нам нужно осмотреть нервное окончание еще раз на личике. Сейчас не пугайтесь, у меня есть специальный иголочка, мне нужно проверить чувствительность. Так, достаю иголочку и по личику. Чувствуете? Везде чувствительность одинаковая. Угу. Везде одинаково. Чувствуем одинаково. Так. Хорошо. Одинаково. Угу. Одинаково. Хорошо. Дайте мне вашу ладошку. Так. Одинаково? Угу. Здесь одинаково. Хорошо. Дайте-ка я вас еще раз глазки ваши посмотрю. Так. Угу. Откройте глазки, смотрите наверх. Наверх. Так. Так, хорошо. Знаете, бывает у вас такое иногда ощущение давления в глазах, в голове? Угу. Я вас отправлю на дополнительное исследование. Вам нужно проверить давление в глазах. Вот. Ничего страшного нет, просто на всякий случай, потому что у меня есть подозрение, что у вас бывает повышенное внутричерепное давление. Угу. А со зрением какие-то проблемы есть? Никаких нарушений? Вечером, да? Ну вот я говорю, вам нужно проверить ваши глазки на специальном аппаратике. Это очень быстро. Пройдите, пожалуйста, в соседний кабинетик. Хорошо. Всего хорошего, потом зайдите ко мне обратно.